Сегодня в Одессе, в пресс-центре «Кондекст при Черноморье» должна была состояться пресс-конференция народного депутата Украины Нестора Шуфрича. Милиция задействовала соответствующие силы для обеспечения охраны общественного порядка в этом месте. В связи с тем, что на место проведения мероприятия по проспекту Шевченко прибыли активисты одесского права, сектора Автомайдана и Евромайдана, народный депутат отменил свое участие в пресс-конференции, принял решение направиться в здание Одесской областной государственной администрации, о чем не сообщил в милицию и что не позволило своевременно принять необходимые меры по обеспечению его безопасности. В результате возникшего инцидента между активистами и народным депутатом возле здания областной государственной администрации он получил телесные повреждения в виде закрытой черепной мозговой травмы и сотрясения головного мозга. На данный момент следственными органами Одесской милиции начато уголовное производство по квалифицирующим признакам части 2 статьи 296 «Хулиганство, совершенное группой лиц». Расследование этого производства ведет Следственное управление Главного управления МВД Украины. Назначен процессуальный руководитель от областной прокуратуры. Проведение следственных действий и расследование этого дела стоит на контроле личного министра внутренних дел и у меня. Также, пользуясь случаем, хочу попросить народных депутатов, кандидатов в народные депутаты, которые приезжают в Одесскую область для проведения агитации, сообщать нам маршрут передвижения свой, чтобы мы могли своевременно обеспечить безопасность, порядок и безопасность лиц, которые принимают в этом участие. На этот момент еще работает следственно-оперативная группа на месте происшествия. Нами изымаются все видео и фотоматериалы, которые были сделаны на том месте. Я также хочу обратиться ко всем, кто имеет какую-то информацию, видео и фото, обращаться к нам и нам дать, чтобы мы могли объективно разобраться. Уже просмотрев видео мы видим возможных лиц, которые могли совершить это преступление. Сейчас мы будем их опознавать, будем проводить следственные действия и будем обращаться в суд, чтобы он определил меру пресечения по данному уголовному делу лицам, которые будут подозреваться в совершении преступления.